славном городе Шушане жил-был царь Ахашверош. Был он умный и богатый, и вообще собой хорош. Эхад, штайм, шалош, я царь Ахашверош. Я сижу на троне в золотой короне. Правил долго и успешно. Спал и ел, и много пил. Ну а в Персии, конечно, не совсем порядок был. Там Аман всем козни строил. Он визирь и голова. Вот однажды пир устроил, и с тех пор идет молва. Вашти, местная царица, это та еще девица. Ногти, платья, много смеха. В голове же нет успеха. Так капризно, так строптиво, да к тому еще ревниво. Царь терпел, пока любил, но потом ее казнил. Ой-ой-ой. Вот Аман ведет смотрины. Все умны и все красивы. А где же те красавицы, которые спешат царю понравиться? Царь, взгляни. А тот в ответ: не хочу, не буду, нет. Но была среди них одна, и прекрасна, и скромна. Милый взгляд и тихий голос, черный глаз, кудрявый волос. Царь решил опять жениться, и теперь Эстер царица. Я надела, наконец, царский золотой венец. Поздравляю. Только вот никто не знал, что сам Бог ее послал. Ведь Эстер была еврейкой, а не русской, не корейкой. Как Аман сперва считал. Правды он не распознал. Он евреев ненавидел. Чем народ его обидел? Он не кланялся ему по закону своему. А Аман уж очень злится, что народ над ним глумится. Он и фыркал, и пыхтел, отошел от всех он дел. И решил всех уничтожить, чтобы нервы не тревожить. Полный радости до слез побежал строчить донос. Слух донесся до царицы. Та сбежала из светлицы. Я Мордехай. Эстер, я дяде прихожусь и этим званием горжусь. Мы вместе уничтожим план, что злобно предложил Аман. Мы с ней победим злодея и не дадим убить евреев. И скорей пошла к царю. Не мешайте мне, я сплю. Помогите, спасите вы евреев, не губите. Мой народ вам не прощу, а Аману отомщу. Царь слегка оторопел, но помнится успел. Он евреев не казнил и с тех пор их полюбил. Отрубил Аману уши.
и отправил бить баклуши. Пир опять в стране горой, ну а слезы все долой. Браво, молодцы! И с тех пор веселый праздник мы встречаем каждый год. Это Пурим, праздник смеха. Веселись, евреев род! У-ху!